Итак, всем привет, дорогие друзья, с вами SW Artemius Wolf. Существует огромное множество приложений и программ для редактирования аудио, приколов и прочего на смартфончике. Ведь что может быть приятнее осваивать что-то и работать на компе, ноутбуке и прочем, конечно же, иметь возможность сделать все, что вам необходимо сделать на вашем мобильном устройстве. Правда, не всегда софт попадается хороший, я в буквальном смысле достал просто все, что можно было достать из этого софта для того, чтобы показать и посмотреть. Мы посмотрим с вами абсолютно все, ну, практически все. Не хватает нескольких вещичек, но это не важно от их отсутствия. Нам ни горячо, ни холодно. Все только для обработки звука и все только с душой и сердечком. Так, Echo Sound Effects for Audio, то есть эффект звуков эхо для аудио. Select File, все, что нам предлагается, выбираем файл, выбираем какой-нибудь файл. Мы их тут можем прослушать, это уже неплохо. Нормально. И я беру, заверните мне один. И здесь мы можем слушать, ставить на паузу. Угу. Плюс у нас здесь есть вот эти маркеры, которые позволяют нам обрезать его, если что, при сохранении. Так что небольшой элемент редактирования присутствует. И эффекты. У нас кат, эхо, дилей, скорость. Что такое кат? Это катер. Спасибо, здрасте. Есть зум, есть перемотка, есть плей, пауза, есть маркеры, все как обычно, есть обнуление, есть сохранение. Вот и божечки. Там он тоже есть, нахрена он мне тут нужен? Ладно. Давайте смотреть дальше. Speed. Ну, со speed тут все очень просто. Скорость, она все-таки в Африке скорость. Быстро, нормально, медленно. Мы поняли. И done, конечно же, для тех, кто хочет это сохранить. Кстати, у нас есть reset, который сбрасывает это сохранить пресет и загрузить пресет. Загружать мы ничего и сохранять не будем, конечно же. Остались эхо и дилей. И в графе эхо мы контролируем дилей и дикей. Класс. Байпас еще есть. Ну, посмотрим амплитуду, что ли, потому что настроек настолько ничтожно мало, что об этом нечего сказать. Оно не работает. Оно, по-моему, просто тупо не работает. Если работает, то настолько ничтожно, что это не стоит выеденного яйца. Дилей. Простой. Channel 1, Channel 2. Давайте посмотрим. Ну, вот так хотя бы. Охренеть. То есть эта задержка не просто, которая наслаивается как эффекты, нет. Оно просто прям присоединяется на дорожку. То есть он прям с самого начала превращает файл в себя, а не обрабатывает файл. Ну, это что-то как-то прям совсем тяжко. Нет возможности выйти назад, кроме как включать основной интерфейс телефона и нажимать на кнопочку в обратную сторону. И это совсем не must. И правда, это как-то плохо. Ну, допустим, ладно, допустим, мы... Нет, это вот прям везде. Допустим, мы добавили speed, эффект speed. Мы можем его отключать, байпасить, мы можем его редачить. Правда, выходить опять тяжело. И мы можем его удалить, собственно. Ну и все. Затем применить и сохранить трек, конечно же. Но больше тут и ничего и нету. Пустой Echo Sound Effects for Audio. Парадоксально, но он, в принципе, слаб как катер, и, если честно, как обрабатывающая студия просто никакущая. Эффекты ни о чем. Обработка максимально скудная, и заявленное эхо отсутствует напрочь. Вот дилей, кстати, там есть, но он делает то, чего, по сути, делать, ну, никак нежелательно. Так что нет. Так что такая штука, как... Кыштян, как же тебя там называли-то? И где эта фигня? Потерял. Настолько незыблемо плоха, что потерял. Вот. Так что Echo Sound может идти на помоечку.